Давайте мы просто попросим, чтобы Дух Святой, Он помог нам окунуться в эти события. Хорошо? Я буду оперировать двумя местами Писания. Сразу можете открыть Луки 1 главу и Матфея 1 главу. Хорошо? И поставьте там закладки. И мы начнем с Луки 1 глава. Луки 1 глава. И я прочитаю. И также откройте сразу Матфея 1 глава. Матфея 1 глава. Вот, я тоже это сделаю, чтобы быстрее оперировать. Хорошо? Ну, еще нам помогут наши операторы. И вот я прочитаю Луки 1 глава с 26 по 35 стих. И мы говорим о том, что мы все люди, и давайте рассуждать с помощью Духа Святого так, как это могло быть с людьми. Нормальными людьми, живущими в плоти, живущими на этой земле. В 6 же месяц послан был ангел Гавриил от Бога в город Галилейский, называемый Назарет, к деве, обрученной мужу именем Иосифу из дома Давидова. Имя же деве – Мария. Ангел, вошедший к ней, сказал: «Радуйся, благодатная, Господь с тобою, благословенна ты между женами». Ну, согласитесь, это удивительное переживание. Я не знаю, чем занималась Мария. То есть она, может быть, делала какие-то рабочие, какие-то моменты по дому, и все. И вдруг появляется перед ней мужчина. И с таким приветствием: «Радуйся, благодатная, Господь с тобою, блаженная ты». И начинает свою речь: «Благословенна ты между женами». Она же, увидевши его, смутилась от слов его и размышляла, что бы это было за приветствие. И сказал ей ангел: «Не бойся, Мария, ибо ты обрела благодать у Бога. И вот зачнешь во чреве и родишь сына, и назовешь ему имя Иисус. Он будет велик и назовется Сыном Всевышнего. И даст ему Господь Бог престол Давида, отца его, и будет царствовать над домом Иакова вовеки, и царству его не будет конца». Мария же сказала ангелу: «Как будет это, когда я мужа не знаю?» Ангел сказал ей в ответ: «Дух Святой найдет на тебя, и сила Всевышнего осенит тебя. Поэтому и рождаемое святое назовется Сыном Божьим». Я думаю, что Мария вряд ли что-то поняла из того, что ей сказал ангел. Согласитесь, из ряда вон выходящее событие вообще-то. Обычная женщина, приходит к ей какой-то мужчина и говорит: «Послушай, ты родишь сына». Она говорит: «Послушай, как я могу родить? Я с мужчиной должна быть?» Он говорит: «Нет. Дух Святой сойдет на тебя. Сила Всевышнего осенит тебя. Ты зачнешь, и рождаемое это будет Сыном Божьим, святым». Я думаю, что Мария ничего не поняла. Но тем не менее она сказала: «Ладно, да будет мне по слову твоему». Она согласилась. Она почувствовала, что это божественное посещение. Она почувствовала, что это божественное посещение. Давайте мы откроем Матфея 1 главу. Матфея 1 главу. Оставьте там закладку Луки. И вот мы читаем дальше. С 18 стиха по 24 стих. Рождество Иисуса Христа было так. По обручении матери его Марии с Иосифом, прежде нежели сочетались они, оказалось, что она имеет во чреве от Духа Святого. Я верю, что тот момент, когда Мария сказала мне: «Да будет мне по слову твоему», что-то произошло. Это высвободило силу Духа Святого. Друзья, я верю вот во что. Каждый раз, когда мы соглашаемся с Богом, Его сила начинает могущественно двигаться в нашей жизни. Это я лично по своему опыту переживал. Как только я соглашаюсь с тем, что говорит Бог, это имеет силу.
Это очень важно, соглашаться с Богом. Потому что ваш разум очень часто противоречит тому, что говорит Бог. Но у Марии была мудрость согласиться. И когда она согласилась с тем, что сказал ей ангел, сила Божья сошла на нее. И вот представьте, Рождество Иисуса Христа, прежде нежели они сочетались, она имеет в чреве Духа Святого. И понятно, что она говорит это своему будущему мужу. Дорогой, я хочу тебе сказать, я беременна. Они еще не поженились, они только в помолвке, они сочетались. Мужчины, как бы вы реагировали на это? Иосиф был праведным человеком, благочестивым. По его реакции я понял, что он был очень мягким человеком. Он мягким человеком. Он намного был старше Марии. Это другая тема, почему, я вам потом не буду говорить. Вот. И он, дальше написано, но я думаю, что у него было масса вопросов. И Мария пыталась ему объяснить. Иосиф, однажды, когда я была дома и работала, мужчина зашел ко мне, и я поняла, что это был Божий ангел. Представьте, вот она объясняет своему будущему мужу, как она забеременела. И он сказал мне, что я обязательно забеременею от Духа Святого, который найдет на меня. И рождаемая будет Сыном Божьим. И вот он слушал это все. Интересно, что бы вы сказали? Хватит мне вот это вешать. Я думаю, что, послушайте, мы говорим о том, как думают люди. Иногда мы просто так принимаем, Иосиф молодец, он все. Я думаю, там была куча вообще, вопросов. И я думаю, что он не поверил Марии. Я бы точно не поверил. Я мужчина, я бы точно не поверил. Что за сказки вообще? Ты с кем была? Потому что по израильскому закону ты считаешься прелюбодейцей. И тебя нужно вообще казнить, побить камнями. Это очень серьезно. И она это понимала. Иосиф говорит, у меня нестыковка. Мы должны с тобой пожениться сейчас, и ты заявляешь мне, что ты беременна от Духа Святого, и какой-то ангел пришел тебе и сказал это. И Бог видел все это. И знаете что? Бог говорит, не волнуйся, Мария, я поговорю с твоим будущим мужем. Потому что Библия дальше говорит, что Иосиф же муж ее, будучи праведен и не желая огласить ее, хотел тайно отпустить ее, чтобы не было позора. Просто давай мы разорвем помолвку, просто не будем, вообще разойдемся и живи как хочешь, и потом сама оправдывайся. Но я не хочу, чтобы тебя обвинили в прелюбодействе или в блуде. Но когда он помыслил это, смотрите, действие Господа. Ангел Господень явился ему во сне. У Иосифа было переживание. Богу нужно было убедить мужчину, что его невеста говорит правду. И я думаю, там было драматическое переживание, и ангел пришел, и он говорит ему во сне, Иосиф, сын Давидов, не бойся принять Марию, жену твою, ибо родившаяся в ней от Духа Святого. Родит же сына, и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их. Свидетельство двоих истина. Мария ему рассказала, и потом Богу нужно было послать ангела, чтобы подтвердить буквально слово в слово слова Марии. Поэтому Иосиф был убежден, что все-таки Мария говорила правду. Вы со мной сегодня, да? Нормально? Ничего, что мы разбираем такие вот по-человечески эти вещи? Или вам это не интересно?
все это произошло, да сбудется сказанное Господом через пророка, который говорит, мне нравится, что Бог, Он всегда возвращает, что бы Он ни говорил, Он возвращает к своему слову. И Он вернул Иосифа к пророческому слову, которое он сказал однажды через пророка Исаии. Это за 700 лет до рождения Иисуса Христа. И если вы будете читать Исаию 7 главу, то там написано, что сам Бог даст знамение. И знамение – это сверхъестественное чудо. И там написано, что дева во чреве примет и родит сына, и нарекут ему имя Эммануил, что значит Бог с людьми. Или Бог с нами. Бог с людьми. И Бог через ангела возвращает Иосифа, снова подтверждая это пророческое слово. И он говорит, что дева во чреве примет. Иногда мы, читая эти места Писания, мы не понимаем, приняла дева, конечно, женщины рождают. Друзья, мы не понимаем вообще философию Писания. Потому что в Библии написано, что женщины не рождают. Библейский принцип, что жизнь в мужском семени. Женщина принимает семя, оплодотворяет семя, вынашивает семя и, конечно, рождает. Но сила семени не в женщине, сила семени в мужчине. Поэтому Библия говорит, мужчины рождают. Классно нам. Извините просто. Но Библия говорит, 1 глава, 2 стих. Авраам родил Исаака, Исаак родил Иакова, Иаков родил Иуду, и так далее, и так далее, и так далее, и так далее. Поэтому, когда Библия говорит нам, что дева родит, то это действительно чудо, это библейское чудо, это знамение от Бога, это сверхъестественно. Это значит, что без участия мужчины эта женщина родит ребенка. Без участия человека, без участия мужчины. Вы понимаете? И это как раз и есть чудо. Иногда мы просто просто читаем, не воспринимаем. Друзья, это очень важная истина. Это истина, с которого начинается искупление наших грехов. Вы думаете, искупление началось, когда Иисус пошел на крест? Ничего подобного. Искупление и прощение наших грехов началось с непорочного зачатия Девы Марии. Потому что Библия говорит, от нечистого не может родиться чистое. Библия говорит, что Римлянам, 3 глава, 23 стих, написано, все согрешили и лишены Божьей славы. Аминь. Там написано, 10 стих, нет праведного ни одного. 12 стих, все совратились с пути, до одного негодны. Нет делающего добро, нет ни одного. Стих 9, все под грехом. И поэтому для того, чтобы искупить грехи человека, должен прийти кто-то святой, незапятнанный, непорочный. Вы понимаете? Поэтому наше искупление, оно не началось на кресте. Наше искупление началось, когда Дева Мария сказала, да будет мне по слову твоему. И сила Всевышнего сошла на нее. И поэтому рождаемая, мы читали просто, написано, что она имеет во чреве от Духа Святого. И 20 стих написано, ибо родившаяся в ней от Духа Святого. И фактически отцом Иисуса Христа был Бог Дух Святой. Вы понимаете? Отцом Иисуса Христа был Бог Дух Святой. То есть
Дева Мария родила от Духа Святого. Поэтому рождаемое называется святым Сыном Божьим. Вы понимаете? Не было продления греха. Он был святой, отделенный от греха и непорочный. Это то, о чем говорит Библия. 1 Иоанна, 3 глава, 5 стих. И там написано, Иоанн говорит: «И вы знаете, что Он, Иисус Христос, явился для того, чтобы взять грехи наши, и что в Нем нет греха». В Нем нет греха. Теперь давайте вернемся к Луки 2 глава. Это очень важные моменты, друзья. Потому что в последнее время вы просто не знаете, что поднимается в теле Иисуса Христа, и что дьявол, он ставит под сомнение непорочное зачатие Иисуса Христа. Что как это Бог может стать человеком. Это таинство. Давайте мы откроем Луки 2 глава, и мы прочитаем дальше о рождении Иисуса Христа. С 1 стиха 2 главы. «В те дни вышло от кесаря Августа повеление сделать перепись по всей земле. Эта перепись была первая в правлении Квириния Сирии». Мне нравится, что, знаете, Библия, она очень практична. Что это говорит мне? Говорит о том, что ты можешь проверить исторические факты, указы, которые издавались в истории. Библия привязана к истории человека. Поэтому это не просто книга о любви непонятного Бога к нам. Она очень практична, и ее можно проверить. Поэтому действительно Лука, он говорит, в те дни вышло от кесаря Августа. Вы можете проверить, кто правил тогда, какие указы издавались. Эта перепись была первая в правлении Квириния Сирию. Конкретные люди, конкретное время, все конкретно. И пошли все записываться, каждый в свой город. Пошел также Иосиф из Галилеи, из города Назарета в Иудею, в город Давидов, называемый Вифлеем, потому что он был из дома и рода Давидова, записаться с Марией, обрученную ему женою, которая была беременна. Когда же они были там, наступило время родить ей. И родила сына своего первенца, и спеленала его, и положила его в ясли, потому что не было им места в гостинице. Аллилуйя. И смотрите, 8 стих. «В той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную стражу у стада своего». Я понимаю, что это было недалеко от того места, где родился Иисус Христос. И вот там были люди, которые держали ночную стражу. Они грелись у костра, овцы спали, и вот они в таком полудреме, и вдруг что-то происходит. Вдруг предстал им ангел Господень, и слава Господня осияла их, и убоялись страхом великим. Кто из вас может представить, что там могло быть? Просто дремали, и все. И вдруг слава Божья, свет яркий, который просто глаза слепнут. И ангел Божий стоит перед ними, светящийся, просто огромный ангел. И начинает говорить: не бойтесь, потому что парни реально просто испугались. Не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак. Вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях. И внезапно явилось с ангелом многочисленное воинство небесное, славящее Бога и взывающее: слава вышних Богу, и на земле мир, в людях благоволение.
Когда ангелы отошли от них на небо, пастухи сказали друг другу: «Пойдем в Вифлеем и посмотрим, что там случилось, о чем возвестил нам Господь». И поспешивши пришли и нашли Марию, Иосифа и младенца, лежащего в яслях. Увидевши же, рассказали о том, что было возвещено им о младенце этом. И все слышавшие дивились тому, что рассказывали им пастухи. А Мария сохраняла все слова эти, слагая в сердце своем. И возвратились пастухи, славя и хваля Бога за все то, что слышали и видели, как им сказано было. По прошествии 8 дней, когда надлежало обрезать младенца, дали ему имя Иисус, Иешуа, что буквально означает спасение, освобождение, исцеление. В имени Иисуса заложено это спасение, освобождение, исцеление. И ангел сказал это. И когда исполнились дни очищения их по закону, принесли его в Иерусалим, чтобы представить пред Господом, как предписано в законе Господнем, чтобы всякий младенец мужеского пола, разверзающий ложесно, был посвящен Господу, и чтобы принести в жертву по предписанному в законе Господнем 2 горлицы или 2 птенцов голубиных. То есть по прошествии времени они решили принести жертву как положено. И они понесли этого младенца Иисуса. Они понесли. И там был один человек, пожилой человек, именем Симеон. Он был муж праведный и благочестивый, ожидающий утешения Израилева. Иисус был этим утешением. И Дух Божий был на этом старце. И Дух Святой сказал ему: «Ты не увидишь смерти». Тоже интересное просто событие. Человек пожилой, уже готов смириться с тем, что пора умирать. Господи, пора умирать. Но Бог сказал ему: послушай, мне нужно, чтобы ты благословил утешение Израиля. Я избрал тебя благословить утешителя и спасителя мира. Вау! Насколько, друзья, человеческая история связана с небесами. И небеса связаны с людьми. Вы даже себе представить, Бог не действует сам по себе, Он связан с землей. Ему нужны люди. И Он сказал Симеону через Духа Святого: ты не умрешь до тех пор, пока не будешь держать на своих руках утешение Израиля, и пока ты не благословишь его. Представляете? Сколько ждать? Непонятно. Но ты не умрешь. И Библия говорит, смотрите, ему было предсказано Духом Святым, что он не увидит смерти, пока не увидит Христа Господня. И пришел он по вдохновению в храм. То есть я представляю, что этот человек ходил периодически в храм. Он молился об этом утешении. Он молился, говорит: Господь, пошли это утешение. Вы понимаете, без молитвы ничего не происходит. Я скажу вам, для того, чтобы Иисусу прийти на эту землю, кто-то молился. Кто-то молился. Вы понимаете? И я вижу, кто, по крайней мере, Симеон, и дальше там Анна пророчица, дочь Фануилова, она тоже имела откровение об этом, и она молилась об этом. Бог, Он связан с людьми. Делать что-то божественное здесь на земле, Ему нужны люди. Ты нужен Господу. Не пренебрегай своей молитвой, не пренебрегай служением Господу здесь на земле. Оно очень важно. Он пришел по вдохновению. И когда родители принесли младенца Иисуса, чтобы совершить над ним законный обряд обрезания. То есть храм – это большое помещение. И мне кажется, что Симеон делал какие-то вещи. Может, он молился, может, он что-то там делал, как пожилой человек при храме. Просто в это время приходят
Иосиф и Мария, неся младенца для того, чтобы принести. Младенцы обычно что делают? Если они не спят и не едят, что они делают? Кто еще помнит, что делают младенцы, когда они не спят и не едят? Издают различные звуки. Ну, чаще всего, что-то они недовольны, им что-то им надо там или еще что-то. Ну, в общем, вот. И вот я думаю, что когда Иисуса принесли и делали обряд, вот этот вот приношение, маленький Иисус, и вдруг сердце Симеона, и Дух Святой сказал, вот этот день. Вот этот день. Он услышал голос этого младенца и пошел на этот голос. И Дух Святой вел его. И смотрите, что написано. Он взял его на руки, благословил Бога и сказал, ныне отпускаешь раба твоего, владыка, по слову твоему с миром. Ибо видели глаза мои спасение твое. Вау! Видели глаза мои спасение Твое. Иисус – это божественное спасение для нас. И там написано дальше, которое Ты приготовил пред лицом всех народов. Украина сюда входит, друзья. Иисус также для Украины. Свет к просвещению язычников. Мы с вами язычники. Мы должны увидеть божественный свет. Мы должны перестать поклоняться национальным божкам и идолам в нашей украинской истории и обратить свои сердца поклонению и служению Богу Авраама, Исаака и Иакова, Богу всемогущему, сотворившему небо и землю. Возможно, это как-то по нашей национальной гордости может проехаться. Но Иисус сказал, что спасение от иудеев. Бог избрал народ израильский, чтобы через него явить Спасителя для всего мира. Это отдельная история, мы сегодня не говорим об этом. Свет, Иисус является свет к просвещению язычников и славу народа твоего Израиля. Иосиф же и мать его дивились сказанному о нем. И благословил их Симеон, и сказал Марии, матери его, вот лежит этот. И это младенец был, маленький. Знаете, все младенцы, они хорошенькие. Хорошенькие младенцы все. Я умиляюсь, когда они младенцы. Потом они вырастают. Но пока они маленькие, они такие хорошенькие. Ты готов целовать их. Они пахнут. Хорошо пахнут. Молоком мамы пахнут. Иногда бывает другим чем-то пахнут, но они быстро, ты потом меняешь это все. Аллилуйя. Вот лежит этот нападение и на восстание многих в Израиле и в предмет пререканий. И в предмет пререканий. Или преткновения. Иисус сегодня по-прежнему предмет преткновения. Друзья, подводя все это, мы говорим о Рождестве сегодня. Вот родился Спаситель, свет для просвещения нас. Нам нужно просвещение. Нации Украине нужно просвещение. Нам нужно вернуться к Божьему Слову. Украине нужно вернуться к Божьему Слову. Аминь. Не просто к национальным традициям и вере наших отцов. Друзья, я скажу вам, не обидьтесь, но на небесах нет деноминаций.
на небесах нет ни католиков, ни православных, ни протестантов. Там есть только сыновья и дочери Всевышнего Бога, которые приняли в свое сердце Иисуса Христа как своего Спасителя и Господа. И неважно, в какую церковь ты ходишь, но если ты делаешь Иисуса Христа своим Спасителем и Господом, Библия говорит, что ты являешься сыном и дочерью Божьим. Вы понимаете? Поэтому, друзья, Иисус Христос пришел в этот мир с целью. И какая его была цель? Интересно. Он родился, чтобы умереть за грехи людей. Его цель рождения – умереть за грехи человечества. За твои и за мои грехи. И это была совершенная воля Бога Отца. По причине Божьей любви к людям. Библия говорит, Иоанна 3,16, «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, чтобы всякий верующий в Иисуса Христа не погиб, но имел жизнь вечную». Вы понимаете, что когда люди не верят в Иисуса Христа, они на пути к погибели. Это не просто мы говорим, я верю в Бога, да, я верю в Бога. Нет, нет, нет. Библия говорит конкретно, чтобы мы своим сердцем верили, что Бог воскресил Иисуса Христа из мертвых, чтобы своими словами мы провозглашали Иисуса Господом. Когда люди говорят, я верю в сердце, это не библейская вера, это не вера, которая спасает. Библейская вера – это когда ты сердцем веришь, а своими устами ты провозглашаешь Иисуса Господом. Ты говоришь, в кого ты веришь. Вы понимаете? Не просто взаgali, я верю в Бога, я посещаю какие-то собрания, я хожу в церковь, я соблюдаю праздники. Для Бога ничего, абсолютно ничего это не значит. Бог послал своего единственного Сына за твои и за мои грехи. Потому что грех – это деструктивная, разрушающая сила в жизни человека. Грех – это дверь, которая приносит в нашу жизнь проклятия различного рода, болезни, немощи, нищету, всякого рода неустройства. Это причина, по которой проклятие приходит в нашу жизнь. И Бог по своей любви отдал своего Сына, чтобы мы сегодня, через то, что Христос сделал на кресте, Он взял на себя. Смотрите, Исаия говорит, пророк Исаия, 53 глава. Это очень важно, чтобы мы понимали. Мы снова и снова декларируем свою веру, провозглашая в эти дни, свидетельствуя, приглашая наших друзей, наших знакомых, наших близких на такие праздничные служения, мы демонстрируем, мы провозглашаем нашу веру, в кого мы веруем. Вы понимаете? В кого мы веруем? Что людям нужно примириться с Богом. Людям нужно сделать Иисуса Христа своим Спасителем, лично и своим Господом. И начать служить Ему, и начать исполнять Его волю, какую Он имеет для нас, благую, угодную и совершенную волю. Библия говорит, что судьба человека не от наших пращуров, не от наших, знаете, не от наших предков. Наша судьба, она от Господа. Вы понимаете? Конец всякому проклятию был положен на кресте, когда Иисус взял на себя наше проклятие, наши грехи, нашу вину. Вы понимаете? И там на кресте произошел благословенный обмен. Он был праведен, он был без греха, он был чистым.
И когда Он брал на себя грехи всего мира, Он отдал миру свою праведность, свою чистоту и свою святость. Произошел благословенный обмен, вы понимаете? Мы поменялись одеждой. Мы поменялись одеждой. Вы понимаете? Хочу просто как-то поменяться одеждой. Саш, давай поменяй. Ну, давай ты, Коля. Допустим, вы должны понимать, что произошло на кресте. Что произошло на кресте. Давайте, пусть он будет грешником. Нет, он будет Иисусом, а я буду... Вот он, Иисус, в хорошем пиджаке, и я вот этой вот... О, Господи! Вот так выглядят грешники. Они думают, что они крутые. Но на самом деле в глазах Бога это выглядит не очень круто. И вот Иисус, праведность, чистота и святость. И вот я грешник, думаю, что я крутой. И вот я слышу Евангелие, и Он пошел на крест. И вы знаете, что произошло? Он праведный и святой. Как тесно в этом. Грех – это не то, в чем предназначен жить человек. Он приносит удовольствие. Грех имеет силу приносить удовольствие. Но вместе с удовольствием он несет смерть. Это очень важно понимать. Возмездие за грех – смерть. И вот смотрите, когда Иисус умирал, произошло просто обмен. Он одевает тоже маловато. Он одевает нас в Его праведность, а Он облекается в наше проклятие, в наши грехи, берет всю вину, немощи и болезни. Спасибо тебе. И я хочу просто прочитать это, чтобы вы, я показал это вам, потому что мы иногда словами, мы просто, мы понимаем, но очень важно пророческие действия. Очень важно, чтобы мы понимали пророческие действия. Это то, что написано в Евангелии Исаия, 53 глава. Написано со 2 стиха. «Ибо Он взошел перед Ним, перед Богом, Иисус, как отпрыск, как росток из сухой земли. Нет в Нем ни вида, ни величия. И мы видели Его, и не было в Нем вида, который привлекал бы нас к Нему». Библия говорит, что впереди там написано, что лицо Его было обезображено, было уродливо, изъедено Его тело было всеми болезнями мира. Услышьте, друзья, все болезни мира в этот момент просто обрушились на тело Иисуса Христа. Вы понимаете? Рак был на Нем, раковые опухоли были на Нем, паралич был на Нем, слепота была на Нем. Иисус был поражен всеми болезнями мира на кресте. Услышьте меня. Это очень важно, потому что грех приносит проклятие. И это не было красивое такое распятие. Это окровавленный кусок человеческой плоти, прибитый
гвоздями к дереву, ко кресту. И Библия говорит, невозможно было смотреть, насколько был обезображен его лицо, его тело, насколько было изуродовано, оно кровоточило. Просто капли крови падали с креста на землю. Он был презрен и умолен пред людьми, муж скорбей и изведавший болезни. И мы отвращали от него лицо свое. Невозможно было смотреть. И мы ни во что ставили его. Но что написано? Но он взял на себя наши немощи и понес наши болезни. А мы думали, что он был поражаем и наказуем и уничижен Богом. Но он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание мира нашего было на нем. И на основании этого ранами Иисуса мы исцелились. Все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу. Мы жили, как хотели, как считали правильным. Это греховный образ мышления. И Господь возложил на него грехи всех нас. Вот для чего пришел Иисус. Вот что мы празднуем сегодня. Мы празднуем на самом деле победу. Мы празднуем победу жизни над смертью, благословение над проклятием. И мы благодарны Богу за этого младенца. Мы благодарны Богу за нашего Спасителя. Мы не празднуем дату. Мы празднуем событие. Событие, которое произошло около 2000 лет назад. Событие. Сын дан нам. О, Иисус. Исайя 9 глава. «Ибо младенец родился нам, сын дан нам, владычество на рамени его, и нарекут имя ему, чудный советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира. Умножению владычества его и мира нет предела на престоле Давида и царства его, чтобы ему утвердить его и укрепить его судом и правдою отныне и до века. Ревность Господа Саваофа соделает это». И он сделал это. Когда Иисус на кресте сказал «совершилось» и испустил дух, работа была закончена. Работа искупления всего мира была закончена. И поэтому людям нужно просто принять любовь Бога Отца к ним, поверив в Иисуса Христа, что Он пошел на крест за их грехи. Он умер за их преступления. Но в нем не было самом греха. Поэтому Бог воскресил его из мертвых. Об этом мы говорим, как правило, на Пасху. Поэтому, друзья, Рождество – это событие, которое произошло в твоем сердце, когда Иисус родился в твоем сердце. Не 25-го, не 7-го, но когда Он родился в твоем сердце. И с того дня ты можешь каждый день праздновать Рождество.
очень нерелигиозно, друзья. Но в такие дни мы используем это для чего? Для того, чтобы в очередной раз сказать миру о нашем Спасителе и их Спасителе. Аминь. Аллилуйя.